Жил-был пискарь. Отец и мать у него были умные, и у молодого пискаря ума палата была. Начал он этим умом раскидывать и видит, куда ни обернется, везде ему мат. Кругом все большие рыбы плавают, а он всех меньше. Всякая рыба его заглотать может, а он никого заглотать не может, да и не понимает, зачем глотать. А жизнь кругом прекрасна и удивительна. И до того она удивительна, что порой даже не верится. Слава Богу, кажется, жив, сказал себе пискарь и решил нору вырыть. А сколько страху он принял, когда услышал: смотри, сынок, жизнь прожить, не мутовку облизать. Гляди в оба. Пискарь был доволен тем, что козни врагов победил и жив остался. И приснился ему соблазнительнейший сон. Пискарь перевел дух и решил так. Днем он станет в норе сидеть, а ночью, когда все спят, будет моцион делать. И ему страсть как захотелось взять и проплыть по всей реке гоголем. Слава тебе, Господи!
кажется, жив. Ах, что-то завтра будет. Пискарь так и не женился, и детей не имел, хотя у отца его была большая семья. Но у пискаря на этот счет свой резон был. В ту пору отцу шутя можно было прожить. В то время и щуки добрее были, и окуни на нас мелюзгу не зарились. А нынче, как рыба-то в реках повывелась, и пискари в честь попали. Так уж тут не до семьи, а как бы только самому прожить. Этот пискаренок был долготерпеливый, а тот осмелел, да как крикнет вслед обидчику. Когда же, наконец, пискари будут достаточное питание получать? А то ведь так можно и в снитка выродиться. Если бы все так жили, как этот премудрый пискарь, то-то бы в реке тихо было. И отлично понял теперь премудрый пискарь, что надо прожить так, чтоб никто тебя и не заметил. Так и прожил он слишком 100 лет. Ни друзей у него, ни родных, ни он к кому. Ни к нему кто. А пискарь раскидывал своим умом, которого у него была палата, и думал: слава Богу, я своею смертью помираю, так же, как умерли мать и отец. И привиделся ему последний сон. «Это вам за незаметную премудрую жизнь», — сказала щука. И долго еще звучали эти ее слова в ушах пискаря. Какие были у него радости, кого он утешил, кому добрый совет подал, кому доброе слово сказал, кто о его существовании вспомнит.